Человек создан по образу и подобию Божьему. Сатана пытается всех погубить разными способами. Любыми способами. И один из способов, это вот тот, который вы сейчас, батюшка, только что вот говорили. Да. Ведь детородное место, оно было дано для того, чтобы человек проявлял естественные надобности. Да. И для того, чтобы оплодотворить плод. Для того, чтобы было потомство. А жидомасоны, богатые люди, очень богатые, Да. которые находятся в Европе, в Америке, В Австралии. везде, Везде. они через грязные вот эти фильмы, которые по Да. интернету, через диски, по телевизору, все, они хотят изнутри развалить нашу православную страну, Россию. Да запретит им Господь Иисус Христос. Да устоит православие до вечности. Сколько буду Богу угодно. И если бы, батюшка, если бы вот каждый батюшка, которому положена и дана власть Богом, говорил бы то, что сейчас сказали вы, я думаю, что такого бы не было бы. Если бы Да, они конечно. молились слезно, просили, потому что надо, чтобы кто-то говорил. Народ у нас, вот это время, последнее десятилетие, он стал больной, заболел. Да. Душа духовно заболел. Получают люди образование, стараются получить какое-то вот высокое положение, имея это образование, но все забывают о Боге. Почему-то никто не ходит ни в храм, ни в церковь, мало кто ищет старец, как это раньше было. Все куда-то идут. Такое ощущение, что все как обезумели, как будто вот ум отнялся у них. Если ты даже что-то говоришь правильно, тебя не понимают, смотрят на тебя как на дурака. Да. И смеются, насмешки делают. Это мне вспоминается, говорил вот директор ЦРУ Далис. Да, дальше. Вот у него тогда уже была программа, которую он выступил в 1948 году и говорил о развале, тогда был Советский Союз, о развале Советского Союза. И им было сказано, что это непокорный народ. Да. И мы его будем разваливать изнутри. Да. Мы внедрим туда разврат, пьянку, наркотики, вооруженные силы ослабим. И там был целый план об этом. И все сейчас потихоньку оно внедряется. Да, внедряется. Жаль. Жаль, что наш народ подался на эту авантюру далискую. Но не все. Есть немного нас. Но мы все в тельняшках. Поэтому Господь посрамляем не бывает. Он все видит, все слышит, все знает и все понимает. И никто вам не скажет то, что я вам сказал. Что как пройдет еще это объединение всех религий, не остается немножечко еще пару лет испытаний, когда вы воцарите вашего князя тьмы под видом Мессии. Ведь вы же, евреи, Мессию убили. Убили сначала его бытия, а постоянно к вашим раввинам, которые управляют синагогами, работают, служат, к дню или к часу ихнего отхода, вы посылаете всегда человека к нему на ухо, шепнуть ему, вы тихо ему говорите, а Мессия был? Да, Мессия был. И он уже не может, уже последний вздох, он не может уже опомниться и крикнуть до Господа с покаянием. Он уходит в вечную погибель.
но уже знаешь, что Мессия был. А вы пойдете короновать не Мессию, а этого князя тьмы под видом Мессии. Вы увидите у него, что под шляпой рога и в рукавах когти бесовские. Вы опомнитесь, но он вам даст жару. Вы увидите. Осталось у вас считанные дни и годы. Все народы мира. Только те, которые живут истинной жизнью, правильной религией, правильным служением Богу, и их ждет вечная радость. А вы, горе вам, народы, которые сегодня во всех среди народах стараетесь стравить лбами. Жалко, что вы стравили наших народов, Малороссию из Великороссии. Ведь это же тоже православные люди. Это Киевская Русь. А она была крещенная. Не Киевская Европа и не Киевская Америка. Вот. А Русь Киевская. И мать городов русских это Киев. Вот. Но не мать городов европейских и американских, и турецких. Нет. Киев мать русских городов. И горе тем, которые соблазнились и пошли на эту уловку за большие деньги. Ведь вы взяли, хапнули большие деньги у америкосов, у западных этих олигархов, для того, чтобы вы продали, отдали свою страну. Но вы взяли миллионы, а вы не посчитали, что годы вы не купили, вы ни у кого. Вы не могли купить, вам сегодня по 50 лет. Вы почему не купили у Господа или у американцев еще по 500 лет жизни, пока вы будете жить и питаться этими продуктами, этими зелеными фантиками. Вот. А вы остались с теми же годами, которые вы должны прожить сегодня. Вы продали Украину, бедную, несчастную Малороссию, за эти фантики американские. На 10 лет, на 15 лет. А все. А больше вам нет, не будет. Ну пускай вам продлит Бог еще, чтобы вы покаялись до 100 лет. Но больше нет. Вы же не 500 лет проживете, и не 1000, и не 300 лет. Вы проживете максимум 100. Но 100 не будет, потому что остается жизнь короткой на испытание. Как объедините все религии вместе, так все закончится. Мир закончится, не быть жизни больше. Будет вечное страдание в огне, в аду. Души ваши страдать будут. Вот. И вечная будет радость у Господа, кто заслужил у Него. Спешите! Священство и монашество, и православные целомудренные супружеские пары, которые не осквернили еще своих жен порнухой и ваших детей. Ваших маленьких детей растлевают. Вы не видите, вы ничего не знаете. Вы людям не говорите, чтобы люди удерживались от всяких бесхозных документов. Суете. Да берите. Вы же знаете, куда идет это все. Кто возьмет, бери. Покайтесь, люди. Покайтесь, пока ваше сердце бьется в груди. Времени уже нет. Вот так. Идите, если поймете правильно, организуйте отряды. Идите по селам, по районам, подгоняйте задним ходом КамАЗом, завяжите ему галстук этому лысому дармоеду, стяните его потихоньку в кузов, вынесите его куда-нибудь в преисподнюю. Ибо если его оставите, вы за него получите хорошую пощечину. Сейчас есть у нас сейчас время, вот, пока нету войны над головой, не летают самолеты, которые бомбили бы людей, Да. Нету голода. Сейчас человек
может спокойно, в тишине поразмышлять над тем, услышав вас и услышав других старцев. Мы говорили ранее, вот и Николай Гурьянов, и Старец Таврион, и много вот было старцев, которые говорили о том, что происходит. И если бы человек бы нашел бы возможность и время и поразмыслил бы, вот, пока есть возможность это сделать, вот, начал бы ходить в храм, каяться за все грехи, которые вот, он совершил, начиная с того, когда он был октябренком, вот, то батюшка, о чем мы вот говорили, что придумали это слово октябренок. Есть имя, придумали октябренок. Какой октябренок? Вы говорили. Вот. Затем начали, когда уже поколение вот уже взрослело, начали... Он родился ребенок, они его назвали октябренок. С одной стороны. С другой стороны, назовут его теленок. А сами называются бесенок. Потом были пионеры, комсомольцы, коммунисты. И все это в ад вело людей. Да, в ад. И вот из-за этого надо каяться людям. Кайтесь, люди, кайтесь, плачьте, рыдайте. Закройте, начальники больших городов, опомнитесь, закройте эти бесовские казино, эти фундаментальные и сатанинские сауны, и это блудилища, это страшные скверноты. Вот, в загонах, в коровниках, где животные все ходят, и мужского, и быки, и коровы, там такого блудилища нет, что есть среди нашего народа. А ведь Господь вас сотворил, чтобы вы были господином над всей природой. А вы что делаете? Горе вам, люди, горе. Будете гореть, кипеть в смоле за ваши дела. Быстро открывайте рот и говорите: повыносите с ваших квартир этих гадских приборов. В них вся мерзость запустения. Страшно, что там творится. Да, сейчас, раньше, когда молодая пара решила пожениться, это были люди верующие, которые ходили в храм, которые молились, бабушки их, родители, бабушки, прабабушки, дедушки. Это целое поколение православное. Да. Никто не знал, что такое извращение, что сейчас жидомасоны внедрили через Европу и Америку. Ведь зачатие – это таинство, Да. которое Господь дал. Перед тем, как зачинать ребенка, молились, просили Господа Да. о том, чтобы Господь послал кого-нибудь, мальчика или девочку, как Господь сочтет Обязательно. нужным, на волю Божью полагались. А сейчас все извращают, все светлое, чистое, которое дано было Богом, бесы извращают это через людей, через очень-очень богатых людей, через жидомасонов, Да. которые развращают людей, убивают, пьянки, убийства. Все это исходит оттуда. Сатана правит через этих людей, через Да, это жидомасонов. Его рычаги, его слуги. Слава Богу, что, батюшка, есть сейчас люди, которые могут в вашем лице вот говорить то, что вы сейчас говорите, потому что многие не знают, а те, которые знают, они боятся это говорить в открытую камеру, боятся за свою жизнь, боятся за то, что их Двум смертям не бывать. снимут с должности, на которой они Да. находятся, потому что сейчас не принято об этом говорить. Некоторые считают вообще, что это не модно. Мода у них, видите ли. То есть люди идут Да. в погибель, а у них не модно об этом говорить. Надо кричать, чтобы крик души был. Смысл жизни человека, если человек это понял, он должен свою жизнь посвятить во спасении других людей, если он сам к этому пришел. Если Да. Господь его привел, он должен думать о других. Это природа наша такова, души. Если ты сам пришел и понял то, что это в погибель ведет, так мы должны кричать.
Мы должны плакать на коленях перед Господом, просить Господа, чтобы Господь нам дал разумение и в уста вставил то, что мы должны говорить, речь, чтобы мы правильно говорили, чтобы мы были проводниками Божьими. А мы, к сожалению, каждый думает о себе, каждый думает оставить наследство, богатство, деньги. Вот, работают люди с утра до вечера, вот копят, думают, вот я хочу своему ребенку, чтобы он не нуждался в деньгах, чтобы он не был беден. А Господь ведь как говорил, что легче верблюду через ушко игольное пройти, угольное, чем богатому Царство Небесное. А сейчас вот люди знают, что об этом Господь говорил, и не понимают этих слов. Да. И поэтому спаси Господи, батюшка, за то, что есть возможность, и вы вот говорите так, как вам совесть подсказывает, как вас учили ваши наставники духовные, высокие наставники, Божьи наставники, Божьи люди, как старый Ставрион. Владыком, первый мой владыка был митрополит Леон.